Как же раскрыть настоящее звучание огромного V8? Очень хороший вопрос. К нам приехал лакшери Nissan Infiniti. Это огромный мир роскоши и комфорта. Мед по телу, нахуй. Мед. И под его капотом спрятан могучий V8 на 5,6 литра. А это уже серьезно. Но есть одна проблема. Посмотрите, какой здесь огромный глушитель. Это пиздец. Он полностью жирает весь звук двигателя. Клиент сказал прямо: хочу крутое звучание. Так что давай, пиздуй отсюда. Мы предложили решение. Сделаем хитрый выхлоп в обход штатного глушителя. Теперь с помощью пульта можно в любой момент включить характер двигателя. Или же вернуть его к тихому режиму. Это управляемый выхлоп. Кроме того, владелец захотел выделиться в потоке. Мы сделаем раздвоение выхлопа и поставим огромные насадки. Мастерам надо будет аккуратно доработать бампер болгаркой. И давайте же доценим благородный V8.